Я знаю, тебе не с кем отправиться в зимний поход. Пойдем сегодня туда вместе с нами. И 3 тюбика. Ну, уже нет, я уже... Раз, два. Оп! Раз, два. Опа! Давай, клади. Чайно-ягодный пунш. Оно просто разваливается. Ой, ну протомило, значит, хорошо. Мгм. Сейчас я соль принесу и будет очень хорошо. Готов? Так, раз, два, давай. 3. Спокойнее. Что покажешь? Ой, здесь хорошо.